Приветствую вас, дорогие друзья! Ну, как вы уже знаете, я э, великий сторонник э, великого президента Владимира Александровича Зеленского. Я за него голосовал весной 2019 года. Это вам только кажется, что у меня белая футболка, на самом деле она зеленая. То есть мы зеленые держимся кучно и, собственно говоря, всегда носим атрибуты нашего президента. Зеленский э, это великий, великий президент, и, конечно же, нам с ним очень повезло, и э, таких президентов никогда не было, нет и больше не будет. Ни Украине, ни другим нациям мира никогда так уже больше не повезет. Поэтому нам нужно ценить Владимира Александровича, лелеять его, беречь, ведь впереди много судов и он есть ключевым свидетелем по поводу тех событий, которые происходили в течение этой полномасштабной агрессии Российской Федерации. Мы же честная команда и понимаем, что в последнее время Владимира Александровича и его обращения ежедневно смотрят все меньше и меньше людей, то мы напрямую заинтересованы, чтобы это количество не уменьшалось. Соответственно, вот мы и изготавливаем вот такие видео для того, чтобы нашу гордость видели э, как можно больше э, людей и, конечно же, оценивали то, что он говорит, и не забывали никогда о том, что он э, существует в государстве Украина. Итак, начнем. Бажаю здоровья, шановные украинцы и сегодня ставку технологично. Ставку... Глаза бегают, Продолжаете читать с суфлера. Повторюсь, перестаньте читать с суфлера. Говорите с головы. Говорите с нацией то, что думаете, а не то, что вам написал Литвин, Ермак и другие э, сценаристы э, квартала э, 95. Сценарий девки из порнофильма, э, кстати, кто вам его писал? Ермак, Литвин, их тогда не было. Эфир. Ну, ладно, это другая тема. Ну, одним словом, вы просто... Забудьте, что было в 95-м квартале. Скажем так, коллеги-президенты вам советуют обращаться к нам не по суфлеру. И урядовцы, главное, наши виробники дронов и іншої зброї. Багато технических деталей встигли обговорить сегодня. Ключевое. Владимир Александрович, когда вы говорите, что вы обговаривали какие-то технические детали, там дронов разработки дронов и так далее у большинства украинцев появляется вопрос А каким боком вы к этому Ну военные Да они профессионалы они в этом понимают они на этом собаку съели они э, боги Да вот это вот этой истории с дронами вы хоть умеете там не знаю выключатель отремонтировать или розетку делали вы это когда-то Я думаю что нет Замахюватись на дрони, ну не знаю. Друзі, напишіть, поставте лайк этому відео, якщо ви думаєте, що Зеленський нічого не смыслит на самом деле в дронах. Збільшувати можливість нашої зброї долати російський РЕП та протиповітряну оборону. Звісно, ми говорили і про те, як ще наростити виробництво, ще потрібні контракти, фінансування, інвестиції від наших партнерів. Владимир Александрович, если вы еще ну, хотя бы раз пять скажете о том, что вы планируете нарастить вырубненство дронов, э, вот каждые пять раз у вас забирают процентов 5-10 зрителей, знаете. Э, вы же об этом говорите уже три года. Даже одним этим моментом, да, вот вы уменьшаете свою поддержку. Потому что вы говорите и не подкрепляете свои слова действиями. ...конкретные технологические решения. За 10 дней мы повернемся до цих вопросам. Знаете, с такой нерасторопностью и с таким вот этим плечом времени, вам нужно было заниматься дронами еще тогда, когда вы ездили на передовую и хамили бойцам украинской армии, тыкали им. Вот вместо вот этих занятий вам нужно было тогда заниматься изучать там как пропеллеры прикру прикручиваются к дронам, да, условно говоря, э, рама дрона, из чего делается, да, там из карбона, например, да, или из каких-то других материалов, э, из каких-то, может быть, композитов. Ну то есть вот этим нужно было заниматься. А вы тогда занимались полной херней. Прошло уже с, с тех пор сколько пять или шесть лет. Да, как раз вот сейчас с вашим с вашей нерасторопностью сейчас бы у нас появлялись первые дроны первые дроны имени Владимира Александровича Зеленского. А так получается, если вы занялись этим только после великого вторжения, большого вторжения в Украину Российской Федерации, то получается первые дроны под вашим брендом, под брендом Зеленский выйдут где-то года через три. А, вы же решили, что теперь у нас перемирие. То есть дроны уже не нужны или нужны? Это я запутался. Вы раньше говорили о том, что вы Будете воевать и граница 1991 -го года, а теперь вы говорите, что перемирие. А скажите, пожалуйста, а где вот, это, вот этот момент? Мы просто, знаете, мы, внимательные зрители ваших влогов, не словили его. Наверное, что-то пропустили. Наверное, наверное, в одну, один из них, наверное, мы не посмотрели, а где вы объяснили, да? Почему не граница 1991 -го года, а, например, там граница 22 -го года? Или почему теперь уже не граница 22 -го года и не кофе в Крыму? О, о перемирии, где вы объяснили, почему вы хамили Трампа, а потом написали ему письмо, в котором э, извинились. Что произошло? Ну, ну вот как, как, Что у вас там за процессы в черепной коробке э, происходят? Вот это все очень интересно. Хотел бы вам посоветовать сосредоточиться на этих объяснениях, как и на том, кто, собственно говоря, разменировал Чангар. Международная перевага. Ты Як ми зможемо експортувати безпеку після цієї війни? Вже зараз величезний інтерес наших друзів у світі до українських розробок, до наших можливостей, наших технологічних? Юрій Олександрович, як в тому фільмі? не ваших, а наших, так в вашому випадку не наших, а ребят, а это зробили українських воїнів. украинских разработчиков, народа Украины, который донатит на эти дроны. Вы-то тут при чем? Вы постоянно себя приклеиваете к каким-то процессам, которые происходят абсолютно в горизонтальных плоскостях, и, и, собственно говоря, они от вас не зависят никак. Такая болезненная история — куда-то приклеиться, где-то подтянуться, попасть в струю и, и, и как-то как пропетлять. Владимир Александрович, Украинцы это все замечают, украинцы это все видят, украинцы это все оценивают. Вот именно поэтому, в частности поэтому, теряете рейтинг, меняйте стратегию. Иначе, знаете, до выборов у вас будет реально 4%, о которых говорил Трамп. Наших технологичных вырубных украинцы показали у этой войне, как богато могут делать дроны для защиты позиций Та збереження життя людей показали як важливо постійно розвивати безпілотну складу. Закликаю вас розвитку е, антибезпілотну складову е, в Херсоні. Значить, там є ось ця система радіоелектронної захисту, да, вокруг Херсона. Вона стоїть от, по, по лінії Дніпра. там нейтралізують е, всего лише 50, по різним оцінкам, до 70% дронів. Которые залетают на территорию Херсона, и они могут залетать вглубь до 7 километров. То есть, кто из Херсона, знает, что там до Таврического, например, да, до северного поселка, до Шуменского, это и есть расстояние примерно 5, 6, 7 километров. То есть, вот вглубь, Херсон, вот примерно на, на это расстояние, вот он небольшой такой компактный город. Это, конечно же, опасность для херсонцев. То есть, там реально происходят случаи, когда люди убегают от дронов. И если тебя, ну, дрон уже тебя заметил и нацелился, то, то скрыться от него ну, практически шансов нет. Поэтому не могли бы вы профинансировать вот эту вот компанию по защите Херсона, чтобы там не 50, 60, 70 процентов нейтрализация этих вражеских дронов была, а довести ее хотя бы до 90, до 100, почему нет? Знаете, вот когда вы это сделаете, и люди откроют ваше обращение сегодняшнее, І это, они сразу же, знаете, рейтинг повиситься. Звісно, це буде нашою, в тому числі, економічною перевагою у відносинах з іншими партнерами. Але після війни. зараз нам потрібно значно збільшувати ефективність застосування української зброї, і все, що буде досягнуто. Для української безпеки зараз працюватиме на Україну протягом років і десятиліть. Знаєте, деякі фрази, ваші підчинені приложення і так далі, вони просто іноді поражають поражают своєю інформативністю. От давайте ще раз прослухаємо, що ви сказали. І все, що буде досягнуто для української безпеки зараз, працюватиме на Україну протягом років і десятиліть. Владимир Александрович, то есть вы имеете в виду, что сегодня есть задание развить производство вооружения, и все, что будет сделано сегодня, будет работать десятилетия. Но звучит это из ваших уст, как бы, что украинцы настолько ограничены, что они могут только вот в ближайшее время, это какой-то шанс, не знаю, то ли когда вы президент, а, при других президентах там через 5 лет, через 10 лет уже ничего не будет придумываться, не будет усовершенствоваться это оружие. Как-то это очень странно звучит, понимаете? Может быть, вы Литвину передайте, чтобы он вам как-то формулировал более четко вот эти вот конструкции. Вас достаточно, достаточно сложно воспринимать и достаточно сложно анализировать. И из-за этого тоже вот ваши обращения смотрят меньшее количество людей. Не такое, как нам, людям в зеленых футболках, хотелось бы. Водночас продовжуємо нашу роботу і на дипломатичному напрямку для того, щоб якнайшвидше забезпечити всі необхідні умови для тиску на Росію для реального миру. Всі дипломатичні усло... усилля, котре ви можете підприйняти, це только поїхати в Крим, лі устроити там скандал. Все, что происходит сейчас с перемирием, это полностью заслуга администрации Дональда Трампа и лично Дональда Трампа. При всем отношении там неоднозначном к нему, не перетягивайте одеяла, не будьте лип... рыбой прилипалой, не прилипайте, не... не пытайтесь попасть в струю, подстроиться. На Армавире вы подстраиваетесь, вы стали прям таким вот Порошенко. Смотрите, вам, не знаю, вам пластическую операцию и вы прям Порошенко, понимаете? Вы все словами его говорите. Вы, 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 вы. Единственное, что вы не делаете то, что делал Порошенко в свое время. А часто делали и делаете противоположные вещи. Очикую доповеди украинской делегации, что працювала в Саудовской Аравии, и готовим новые задания для нашей дипломатии. Потрібно рухатись до миру, потрібно рухатись до гарантій безпеки, потрібно звільняти наших людей. Ми налаштовані працювати максимально швидко з нашими партнерами. Потрібно одне, потрібно друге, потрібно рухатись. потрібно... Ми налаштовані максимально швидко працювати. Максимально швидко працювати, мій друже, це розумієш, як це е зустрітися з президентом Дональдом Трампом. І отримати результат, а не е, зустрітися з Дональдом Трампом, посваритися з ним, на тиждень отримати припинення постачання зброї, отримання розвідданих, нанести е, українській армії таким чином шкоду, а потім роздуплитися швиденько, знаєте, як Простоквашина написати. Навірно, ви ж писали так, так? Да? Я так понимаю, там Ермак сел, подписал чуть-чуть, вы подписали чуть-чуть, Литвин там где-то тоже. И отправить это письмо, понимаете, это не максимально швыдку, это не максимально конструктивно. Это попахивает пиаром таким очень серьезным, для того, чтобы заострить внимание на себе, для того, чтобы акцентировать перед своими потенциальными избирателями, что вы а, не хотите подписывать никаких соглашений, не хотите идти на уступки Путину, на самом деле, желая этого, и подчеркивая это вот этими всеми скандалами в овальном кабинете, понимая, что вас потом могут обвинить в том, что вы сдали территорию Украины, именно поэтому вы это подчеркивали. Вот, вот, эти, вот эти полторы недели вы, вы устраивали кардибалет и квартал 95 по линии Вашингтон-Киев. Головне це здатність наших партнерів забезпечити готовність Росії не обманювати, а реально завершувати війну. Головне це здатність наших партнерів забезпечити, щоб Росія хотіла завершити цю війну. Це все правильні слова. Володимир Олександрович, коли ви говорите А і контурно говорите о чому-то народ України дивиться ваше обращення і хоче услышати Б, В і так до Я, да? от розложити конкретно. каким образом Трамп, Макрон, британец, как вы сказали, ну и так далее, другие мировые лидеры могут обеспечить и заставить Путина сесть за стол переговоров. Ну, предложите. Предложите. Когда вы говорите о гарантиях безопасности, очевидно, вот я там хочу, да, там говорю, дайте мне микрофон. Вот микрофон. Вот, я конкретно говорю, вот этот микрофон. Мне, может, человек, который здесь, например, теоретически находится, он может мне его дать. Когда вы говорите о гарантиях безопасности, это такая, знаете, как я бы говорил, дай мне вот эту черную штуку с решеткой. А здесь черная штука с решеткой, микрофон, потом адаптер питания от ноутбука, да, там, сетевой фильтр. Все оно, оно подходит под это описание. Владимир Александрович, извините, может быть, я объясняю как для дебилов, но мне такое впечатление, что вы не понимаете по-другому. Будь-яке намагание России петляты будет четким доказом для всех, что сама Россия не хочет мир. Мир должен понять, мир должен осознать, что Путин чего-то не хочет. Владимир Александрович, смотрите, все мировые лидеры, все мировое сообщество, парохоботы, все, Значит, все они понимали, что Путин не хочет мира еще в 2014 году, когда вы... Вот этот, вот этот период с 2014 по 2019 годы, когда вы отпускали шуточки по поводу Украины, когда вы шутили, когда вы из кличка делали Дауна достаточно патриотичного политика, да, то есть я не буду, я не адвокат Кличка там по поводу всех этих событий в Киеве и тому подобное, но тем не менее, чего не отнять, в отличие от вас у Кличка, это его патриотизм, то есть никто не может сказать, что Кличко пророссийский, в отличие от оценки вас, Владимир Александрович. Так вот, вы всегда хотите ну, сделать такую Лер, такую иллюзию, да, того, что мир чего-то не понимает. Мир понимает, все понимают. А тогда, когда вы. У нас отбой тревоги. Я, я прошу прощения. Так вот, когда вы ну, пытаетесь навести вот этот тень на плетень, да, что, что кто-то что-то не понимает, то все понимают. Не понимали только вы. И еще в 2019 году, в 2020. Блея о том, что значит, надо просто перестать стрелять и так, далее, и так далее. Такое впечатление: знаете, что у вас амнезия, и вы забыли это все, что вы тогда несли. Кстати, вы насчет этого тоже влог не записали и не объяснили, почему вы поменяли свою позицию вдруг? Что произошло? Что поменяло ваше мировоззрение? Почему вы из малороса стали патриотом? Ну, это просто интересно. Но ну, зрители хотят это знать, люди хотят это знать. И я, как человек в зеленой футболке, и как человек, который голосовал несколько раз за вас в 2019 году, три, по-моему, или пять раз, не помню, я тоже хочу знать. Ведь, наверное, вот там в четвертый или в шестой раз буду голосовать за вас на новых выборах. И хочу понимать. Хочу, чтобы вы были открыты. Я дякую всем, кто допомогает. Слава Украине! Слава Украине, Владимир Александрович. Друзья, подписывайтесь, пожалуйста, на канал ⁇ Анексия ⁇ Мы адаптируем обращение президента Украины Зеленского для того, чтобы его аудитория увеличивалась. И для того, чтобы мы, люди в зеленых футболках, могли гордиться нашим зеленым президентом. нас без подписки, вы можете больше никогда нас не Чтобы не пропустить это видео, подпишитесь на канал ⁇ аннексия